Ну что, сегодня меня пила радует вообще конкретно и даже заводится с полтыка. Вот как-то так, я думаю, что перепилю вот эту вот всю кучу и нормальная, в общем, пила. Ладно, что, потому что гнал на нее конкретно. Просто это вонючая сеточка, которая не давала мне покоя. Ее просто чаще надо чистить и все. Давайте, всем удачи, хорошего дня.